Почему ваш интерьер разваливается? Меня зовут Сусанна, и ежедневно я получаю десятки сообщений в директ с просьбами о помощи с интерьером, потому что он разваливается и детали не дружат между собой. Сейчас расскажу причины, почему так происходит, ну а ты пока отправь это видео тому, кто собирается или уже делает ремонт, чтобы не допустить этих ошибок. И первое. Зачастую не соблюдается правило переклички. Все элементы словно одинокие. Например, этому дивану нужна поддержка еще в 2-3 позициях, будь то картина с таким цветом или декор. Вторая частая причина, наоборот, заключается в слишком большом количестве разных текстур и стилей. В буквальном смысле получается каша. В этом случае мы сокращаем, например, цвета, приводим к взаимной перекличке и обязательно изучаем описание. Там тебя ждет продолжение.